В общем, задавали вопрос по поводу проушины двери багажника. Автомобиль Нива 21 213, ну, 214 21 31. У меня у самого длинная Нива на ремонт стоит. Вот. И пока есть время, я вот снимаю для вас видео. Это обшивка еще с допотопных Нив. Так, год, наверное, 4-6. Хорошая, крепенькая. Вот. Вот. Да, тут напилы делали проушины. Вот она проушина сама. То есть вот она. Все видели. Ставится она взамен штатной. Вот. И она здесь фиксируется на замке. Она не дает гулять двери именно здесь. Потому что когда там начинают наматывать изоленту, надо, все ровно. Это все хорошо, но это все временно. Я делал себе дополнительные уплотнители сюда. И сюда будут дополнительные уплотнители. Плюс эти резинки менял несколько раз. Вот. Но это все помогало ненадолго. Потом люди там плохо бывает скрипит. Она или здесь скрипит, или дверь елозит и тоже звук издает позорный. Вот. В принципе, вот мы закрываем дверь багажника. Сейчас переносочку уберем. Закрываем дверь багажника. Все, она не гуляет никуда. То есть раньше можно было услышать скрип. Вот я шатаю влево-вправо. Он был даже снаружи скрип услышать на самом деле. Но теперь нет. Теперь без всяких проблем. Поэтому по поводу проушины буксировочной, проушины двери багажника пишите в личку. Я оставлю под видео в описании ссылку на данную запчасть с указанием ценой. Также не забывайте подписываться на канал. Это у нас идет сейчас временный ремонт длинной Нивы.